Эльвиры, моего личного тренера. Мне так нравится слово «личный тренер». А мне нравится быть личным тренером башкирской домохозяйки. Вот так вот. Без личного тренера, доктор, тоже на самом деле невозможно заниматься. Вот, допустим, откуда я знаю, как что делать? Правильно же надо делать упражнения. Если неправильно сделаешь, растянешь мышцу, или там какой-нибудь там вообще можно травму получить. Поэтому это очень хорошо, когда есть личный тренер. Я так считаю. А вот в зале же занимаются люди без личных тренеров. Они откуда знают, что они приходят, сами. Вот это вот, а там же один угорелый мужик есть, он прибегает в зал и как угорелый носится по всему залу, и каждому этому, как называется вот эти, каждому тренажеру подбегает, и как угорелый, вот так упражнение делает. Да, и я смотрю на него, да, прихожу, я такая думаю, боже мой, он носится как угорелый, да, эти тренажеры в покое оставить не может. Я думаю, господи, неужели так можно, говорю? Вот я хочу спросить, так можно разве? Нет. А что он так? Почему ему никто не скажет-то? Ну, блин. Такие люди не любят, когда им подсказывают. Да. Он даже умудрился, знаете, на мой тренажер позариться. Я, значит, села на тренажер, только начала делать, он подбегает и говорит, можно, говорит, я сяду? Я говорю, в смысле? Вообще-то я только села заниматься сюда. Он говорит, ну вы пока, говорит, думаете, я, говорит, уже сделаю. Ну, конечно, он так и сделает, по нему видно, да. Каждый человек сходит с ума по-своему. Да. Итак, короче, доктор, мы сегодня с Эльвирой будем готовить новый рецепт ППшных маффинов. Что за ППшные маффины у нас будут? Белковые кексы. Белковые, протеиновые кексы. Очень полезные. Кстати, там практически нет жира Угу. и практически нет углеводов. Да? А что там есть-то? Белок. Белок. Наш только. любимый белок. Да. Итак, доктор, сейчас будем готовить. Следите за сторисами. Я яйца покупаю на рынке все время в одном и том же месте. Ага. По 3-4 кассеты за раз. Ага. И продавец вот в течение уже 2-3 лет, наверное, все время удивляется, что я так много яиц съедаю. Да, Да. говорит? Опять на Вы диете? что, опять на диете? Опять едите яйца? Кто на диете, тот ест яйца. Да, всегда ем яйца. Поехали. Соблюдать граммовку на весах вот, в таком блендере. Наливаем 80 грамм удобного яйца, белка чистого. Только белка. Да, 80 грамм. Сюда мы еще добавим клетчатку. Я покупаю вот такую. Ага. Вот Да. такая клетчатка. Да, но она бывает разная. Короче, Мгм. кому какая нравится. Тут не принципиально. Как она выглядит-то? Ну-ка. Как Мгм. сено. Как сено. 40 граммов. Да. Для улучшения пищеварения. Да, чтобы запора не было. А вы что, вот эту клетчатку просто так пьете, что ли? Я раньше, когда вот не можно было пить кефир, Ага. любила на ночь выпить стаканчик кефира и пару ложек клетчаточки туда положить. Ага. И что? Запора не было? Нету запора, да. Угу. Кстати, кто... ЖКТ работает прям отлично. И сколько туда ложек клетчатки надо? Ну, я говорю пару Пару столовых ложек. Да. Вот, короче, кто за запорами мучается, доктор, кто не может нормально в туалет ходить, вот берите такую клетчатку, ложите в стакан кефира, выпиваете, и утром все, обосрался, все нормально, настроение есть. А если не обосрался, настроения нету, сами же знаете. Так, берем 4 яйца. Тоже сюда же. Белок 80 грамм и плюс 4 яйца. Да. Кстати, доктор, вот Эльвира мне показала как правильно втягивать живот. Она говорит, я пришла к ней, значит, вот так стою. Она говорит, втяни живот. Я говорю, я втянула уже. Она говорит, нет, ты не втянула. Надо втянуть, говорит. И как втянуть, Эльвира, правильно? Выпрямиться и вот так втянуть. Тянуть животик, Мгм. напрячь. пресс. Напрягла. И не дышать. В смысле не дышать? Ну вот я Дышать. вот сейчас втянула и дышать не могу. Как мне быть-то? Надо пресс качать, укреплять мышцы кора. Так, все, 4 яйца, белок налили. Мгм. Берем протеин. Протеин. Добавляем сюда 136 граммов протеина. Он так вкусно пахнет, да? А это ванильный. Конечно, кексики вкусно получатся. Они пахнут как ванилин. А из чего делают-то протеин вообще? Из каких-то червяков делают. Да? Я не знаю. Короче, если вы пожалели деньги, купите вот такой вот протеин за 4 тысячи, вот такую червяков. банку. Да, можете найти червячков, выкопать их и съесть. Вот вам и протеин. Между прочим, червячки это и есть протеин, доктор. А вы не знали, что ли, что протеин ты делаешь из червячков, а может из опарышей вообще делает? Но это не точно. Не точно. В одном таком пакетике, в граммовом, примерно 2 чайных ложки обычного сахара. О, нифига себе. Да. Мгм.
ну, соотношение. Так что мы положим примерно 4 пакетика, чтобы не сильно сладкий был. Все, засунули в блендер. А что, тут муки не надо? Нет, Без муки получается? да. Офигеть, и что там получится-то без муки? Сейчас Нормально? Ага. Все, теперь нужно все это взбить. Знаменитые силиконовые формочки. Эльвира говорит, что вот такие лучше брать. Они не прилипают, без масла, не ржавеют. Вообще отличная вещь. Так, берем вот так вот тесто. Все, получается, через блендер пропустили дотар. И вот это у нас получается тесто. Вот, маленькой чайной ложечкой. Получается 1 чайная ложечка. Да, и нужна всё. такая полная пузатенькая. Ага, полная пузатенькая 1 чайная ложка. И вот мы вот так вот формочки накладываем, прямо забирая его из блендера. Вообще очень легкий рецепт. Представляете, вообще просто взяли яйца, протеин, какой-то, что там еще? Клетчатку, заменитель сахара положили, все пропустили через блендер быстренько. Вообще 2-3 минутки заняло, чтобы сделать вот этот, как там его, кексики. Еще в духовке будет печься сколько? Примерно минут 10. Минут 10. Всего уходит, получается, где-то 12 минут на приготовку этих кексиков. Вот кто ленится и говорит, сейчас столько времени тратить, сложный рецепт. Да нифига подобного, нифига не сложно, доктор. Вот Да. и все, смотрите, все разложили и теперь ставим в духовку на 10 минут. И сколько их можно есть-то, Эльвира? Хоть сколько. Че, честно, хоть сколько? Да? Белок можно кушать много. Нифига Но если, себе. конечно, у вас нет проблем с почками. А, у кого проблемы с почками, аккуратнее Да, с этими да, с белком. кисиками. Нет, вообще с белком нужно поаккуратнее. А, да. Итак, друзья, наши кексики готовы. Посмотрите, как они набухли, какие красивенькие. 10 минут всего лишь готовы. О, какая красота. Скоро будем дегустировать. Надо, чтобы они немножечко остыли. Мгм. Вот так же, видите, они даже не прилипают. Вот эта вещь силиконовая, отличная вещь. Здесь очень много клетчатки, очень много белка. Единственное, если много их кушаете, воду надо пить. Потому что иначе клетчатка в кишечнике колом станет и будет запор. Угу. У нас все про запоры, да про запоры. Потому что болит. Да, у кого что болит? Мы страдаем с Эльвирой запорами. Это о том и говорит. Они готовы. Ага. Остыли, мы их Ой, вы вынимаем. посмотрите. Они даже не прилипают. Вот. Смотрите, какие хорошенькие, так Пупсики. надулись. Так хорошо, у тебя такое, я смотрю, Эльвира, прям все легко и просто и быстро получается. Да, учитесь. Да. Приходите на курсы. Да, кстати, приходите на курсы. Запоминайте рецепты, доктор, сохраняйте себе, потом больше не спрашивайте. Очень быстрые и легкие рецептики от Эльвиры. Давайте, пробуем. Итак, дегустация протеиновых кексиков. Нифига себе, они воздушные. Да. Офигеть. Суховатые. Суховатые, да. Суховатые, но это потому что здесь нету жира. Угу. Ну, вкусные. Их надо прям с чаечком. Да? С кофеечком. М. Да. Я знаю, за Ну. не зайдут. Ну, воздушные и вкусные, да? Нет, хоть и суховатые, все равно вкусные. Очень вкусные. Кто не такой уж прям зожник, можно чуть-чуть маслица мазать. Да? Мазать или положить? Нет, мазать. М. Можно даже разрезать, Мгм. намазать маслицем и кушать. А если вот этот протеин не ванильный, как у тебя, тоже такой Любой, вкусный да. вкус будет? Да. Да? Потому что этот вкусный. Я пекла и с шоколадным, и с, Из шоколадного протеина? да, И и с чё? карамельным. И вкусный тоже, да? Да. Смотрите, на какой тачке меня забирают пацаны. Только на такой тачке меня забирают пацаны. Показывать на камеру. Такси заказывали, нет? Вот такое, только такси за мной проезжает, понятно. Как я только похудела, за мной начали ездить вот на такой тачке. А раньше я на автобусе ездила. Это мода пошла, оказывается. мода. Детей отправляют в частные школы. И эта частная школа, оказывается, стоит от 50 тысяч рублей в месяц. 30-40, там в зависимости от кружков там и так далее. И что туда входит-то 30-40 тысяч? Так, туда, значит, входит, ну, понятно, такое питание, была продленка. Я слышала, пятиразовое питание Да, там какое-то. пятиразовое питание. Лангусты, мангуста, шаталар тенда, Если- икра, Да, бутерброды с икрой, там будет доктора. Такие
И деньги должны ведром в икру. Конечно. Всякие доп. Образования, всякие робототехника, плавание 2 раза в неделю. О, даже плавание Да, ходит. сон там есть и продленка. В смысле сон? Первокласснику сон. Да. Они там спать будут? Да, час. Офигеть, Так вот, прикиньте. видите, ну, частная жизнь, Бесплатные всё школаларга юқтарға бермейді. Ты что спишь на уроке? Типа ақыралар. А вот в частной школе будут говорить, давай немножко поспите. Ну вот ты как учитель, ну-ка давай-ка скажи-ка честно, значит частная школа лучше дает образование, что ли? Ты так считаешь, значит? Я как человек, который с дополнительного образования, просто я же вел доп. Образование, я со школы ушел и начал робототехникой заниматься. Для меня вот именно такой момент, что доп. Образование, это дополнительные скиллы, это, да, то есть вот, они как будто бы движут для меня, что не Что общее это такое образование. скиллы? Навыки, то есть вот это Ага. что он дополнительно, прям, ну, станет классным робототехником, ну, условно, да, Мгм. вот это ему поможет больше, нежели он там знает все предметы сразу. То есть я как бы за то, чтобы вот он один хороший навык себе отработал. Но просто они делают еще упор на какой-нибудь вот именно на то, что ребенок проявляет себя. То есть они туда будут делать упор. Не будут грузить его, например, условно говоря, какой-то литературы, если у него навыков нет. Он какой-то общий программ пройдет какую-то эту, но прям типа грузить его не будут, короче, как в школе у нас обычно, да, там тебе конкретно... Это как в заграничных школах, да? Ну, типа того, короче, да, типа того, поэтому посмотрим, поживем, увидим, как говорится, да. Да, посмотрим, Вот. узнаем. Ну, а доктор. потом, ну, мне же сейчас главное перекантоваться младшие классы, а потом я, конечно же, отправлю Аллаверга, своего ребенка, в республиканский инженерный лицей-интернат, там, где я учился сам, где учился Рамиль Агай, да, Ага. вот, где работала ваша мама. Да, Так что, очень хороший. Это раньше назывался экономический лицей. да, и их объединили сейчас две школы, как раз, где учился я и где работала ваша мама, да. Ага. И вот, это сейчас одна большая школа, и, конечно же, я хочу туда своего сына отправить, чтобы он пошел по моим стопам. Ну, для этого надо подготовиться. Вот такие новости у Азамата, доктор. Вот так вот. Но самое главное, это не то, что даже просто образование, да, а я же работал в обычной школе, и вот ты заходишь, да, и там 30-40 детей сидит. Ага. И вот как каждому индивидуально подойти, то есть я сам не мог как бы с 30-40 детьми тоже справиться, это было сложно. И я понимаю, если твой ребенок в самом начале себя не покажет и будет аутсайдером, да, то есть, ну, по учебе, например, на него забьют, он где-то будет сидеть на Камчатке, типа троечник ты, а будут заниматься только с теми, кто хочет. И вот я этого С тоже инициативными испугался. только будут Да, да, заниматься. да. Я вот этого испугался, думаю, а в частной школе там что? Там типа 8-10 детей максимум, да? А, в классе? Да, да. И поэтому они как бы спокойно сидят, обучаются. И будет более индивидуальный подход. Вот я вот этого еще испугался, потому что, видя вот эту общеобразовательную систему, да, что 30-40 детей в младших классах, меня это, ну, испугало, короче, очень сильно. Поэтому я вот... Вот прикиньте, может быть, на самом деле в школе такой очень умный такой парень сидит, да, или девушка такая прямо очень умная, но она немножко стеснительная, да. Да, да. И вот из-за своей стеснительности она может потом оказаться двоечником или троечником, но потому что ее не замечает, ай, она стеснительная, не будем спрашивать, так и сидит и инициативу не проявляет. Я была так и троечником, есть, да, почему? Потому что я была не инициативная, сидела на самой последней парте. Зато, видите, в свое время инициативу проявили, камеру взяли, и все, вот сейчас переживаем. Нет, Идет это, просто экскурсия. это в начальных классах было. Я же двоечница была. Да ладно, не помните. Не может быть. Да, нет, это Ну, правда. блин, не может быть, не Нет, верю вообще. это правда, правда. Это, мне кажется, вы просто Я я вообще... Булганова. Нет, я же это... У нас в классе было всего... все русский класс был. А вы Я же в башкирцам? Уфе училась. И у меня была... Одна я башкирка была, одна татарка. 40 детей. Вот как И вы ты русский говоришь. не знали, еще скажете. Да, я плохо знала. И вот я была такая стеснительная и безинициативная, сидела на последней парте. Стеснительно меня Шапайк, но он сейчас скажет, не поверит. Но зато я в старших классах как расцвела в деревне, у бабушки. Все выходные на этом была, блядь. А фрейм убираю. Что, мебель поставили, да? Я вчера все посуду распределила, помыла все. Постель постелила. Я уже представляю, Мишка, после первых клиентов заходит, нормально, Я сама боюсь своей реакции. Я думаю, я заходить не буду. Везде с собой беру Азамата и Наиля. Ассистент переживает, короче. Да, мы не нашли ассистента, и поэтому Азамат замещает. Котелок до конца-то хорошо не варит, доктор. Я вам говорила, если ты тупой, окружай себя умными людьми. И вот я окружила себя умными людьми, и их беру всегда с собой на встречу. Мы приехали на важную встречу к Дамиру Ильгамычу. Я тоже окружен умными. Это Рома умный человек. Умные люди так поступают, да, Дамир Ильгамыч? Конечно. Дамир Ильгамыч, что ты давай расскажи моим подписчикам, какое предложение ты собираешься мне сделать. Он мне собирается предложение сделать. Да, предложение мне собирается сделать. С Машей ты у них, походу, дела уже все. А Дамир Ильгамыч любит постарше. У меня 2 кольца же, я же дважды женат.
Почему дорого? У нас свадьба была сначала, потом мы зарегистрировались с разницей в 1,5 года. Я же как настоящий татарин сначала свадьбу сделал, потом дом купил, машину купил, на себя все оформил и поженился. Вот это настоящий татарин, доктор. Вот это настоящий татарин. Вот так надо делать. Но это случайно произошло, не специально. Это ты сейчас так говоришь. Посмотрите на его смех и взгляд. Это не случайно все было. Мы, кстати, находимся в офисе. Вот Дамир Ильгамович, у него все тут красное, видите. По ходу дела Дамир Ильгамович обожает красный цвет. Почему красный цвет? Потому что Красная гвардия, К, Это что, Красная гвардия, не меня нам татаем? это наше агентство. А, агентство? У тебя есть агентство? Ну вот, у нас с Ромой, ну и вообще изначально я пришел к Роме в агентство, он занимался А. контекстной рекламой. Вообще Рома, всеми ты видами. изначально занимался Что там, Сайты, какой-то контекстная рекламой? реклама, там, любое продвижение в интернете, мы это все делали, да? Ты Рома до- очень- А потом начали бомбить видеоролики с Дамиром, Ага. и нам так понравилось, что мы все остальное нахрен закрыли, и теперь занимаемся роликами. А, Чтоб ты вот понимала, как. Рома вообще стоял у истоков открытия телеканала УТВ, Уфанетовского. Да? Да, и стоял у истоков открытия отдела коммерческой рекламы. Я же вам рассказывала, что у него в штате 13 человек. Вот офис этот, Курдыгина. действительно Мы- человек, кстати. Да, они сейчас боятся после моих сторис. Как попрятались, я приехала, они всех распустили, домой отправили. Потому что с налоговой шутки плохие, между прочим. Договором, маркировкой, передачей данных в ОРД, обработка лидов, переговоры, ну, то есть написание сценариев, съемка, монтаж. То есть, получается, блогеру, звезде нужно будет только присутствовать на съемках, да? И все. Опнуть. Ну и понятное дело, что это процесс выплаты. Разгрузить, полностью мне предлагает доктор. Говоря, я тут в разговор не вникаю, разговаривает Азамат, потому что я не разбираюсь вообще абсолютно в этой теме. Тут собрались парни и очень серьезные темы обсуждают, а я вообще бум-бум, честно говоря. И вот, они хотят меня по рекламе разгрузить и предлагать мою кандидатуру рекламодателя. Оказывается, он свое рекламное агентство, и он хочет работать с крупными блогерами и продавать их рекламодателям. Меня хотят продавать, хотят сценарий сами придумывать, рекламу полностью отснимать, монтировать рекламу, выкладкой тоже заниматься, полностью, делать под ключ рекламу, чтобы у меня вообще голова не болела. Больше всего же голова болит, когда рекламу заказывают. Как снять, идею придумать, сценарий написать, отснять, монтаж. Вот это все очень много времени занимает. 3 рилса мне надо. Коллаген, сено и куркума. Куркума, да, Азамат? Или что мы будем Так, забывать? куркума или кыст? Да, мы пока еще не решили третий вариант, какой будет. Рома, давай башкорттарға максимальная скидка. Можешь вообще бесплатно сделать. Башкорттар любят бесплатно рекламу заказывать. У нас есть черный имбирь Дамир Ильгамович. Он, помогает мужчинам, ого-го, быть. И женщинам, между прочим, помогает. Либидо повышать-то. Мы тут Дамир Ильгамовичу заказываем рекламу на наш синол и на черный имбирь, который повышает мужскую энергию. Дамир Ильгамович сейчас будет выбирать, какую тему он будет снимать, потому что Дамир Ильгамович, оказывается, не за все рекламные ролики берется. У него тоже есть ограничения, между прочим. Когда мы Вайн снимали, он такой говорит: не-не-не, это я такое делать не буду. Вы знаете, кто это, а? Это же Гульнаска. Гульнас На Фердаусовна. почетном месте, кстати. А знаете, где Ильгамович висит портрет? Пойдем покажу. Вот здесь. Давай. В закрытом, А чё он Гульнаску повесил в сюда? темном помещении. Вон в углу пылится, смотри. Өзінің портретін қайда іліп қойған, қарағыдайлы. А Гульнаска А у Гульнаски іліп на қойған. почетном месте? Ну, на почетном месте, блин. Оказывается, доктор, многие люди не знают, что Гульнаска это Дамир Ильгамович. Представляете? Оказывается, думают, что Гульнаска это реальная женщина. У нас, Прикиньте. когда материться, люди в комментариях пишут, она же этими губами еще своих внуков целовать будет. Представляете вы, вот доктор. Кстати, за этот образ еще Дамир Ильгамовича очень много хейтили раньше. А сейчас, кстати, привыкли, да, Дамир Ильгамович? Привыкли же? Нет, до сих пор говорят, что это пропаганда НМБТГ. Да? Да. Прям так и говорят мы. Ну, мне там другие буквы говорят, но я не буду пропаганду вот эту. А то, что в спектаклях, в фильмах вот так вот мужики играют женщин, это нормально, значит? Это нормально, что мне нравится, когда люди пишут, хейт. Ага. Потому что хейтеры — это же двигатель вообще, контента.
Если так бы это, если бы они не писали, так бы Хейтеры мы ничего вас не было. ждем. Так что спасибо, пишите больше, будем благодарны. Мнение айт. Мнение о ком? О чем? О Дамире Ильгамовиче и его команде. Дамир Ильгамович, Стоит- интересный персонаж. Ага. Интересный персонаж. Интересные ролики снимает. Он снимает рекламу, которую реально хочется досматривать. Хотя ты знаешь изначально, что это будет реклама. Но ты ждешь шутеечки от него, да, то есть уже интересно. Вот. И те условия, которые они предлагают, в принципе, интересные. То есть, ну, оно по цене вроде как нормально. Мгм. Единственное, надо понять по обязательствам, да, чтобы не было такое, что потом вы там должны почку, да, там, волосы, почку и душу дьяволу продаете, да. Вот, поэтому в любом случае надо договор нормально будет почитать, посмотреть. Пока вроде интересно. Блин, мне надо купить маленькую скалку. Действительно, у меня вообще огромная скалка, блин. Она не подходит к этому тесту. Продегустируем тесто с какой-то женщиной. Похоже на Юлию Высоцкую. Помните, она всякую фигню там готовила. Тесто от сибирского гурмана. Тут целый килограмм. Что-то какое-то оно серое, друзья. Офигеть. Бисмиллахиррахманиррахим. Сейчас напечем. Черные глаза, черные глаза, черные глаза, черные глаза. Ой, как мы умирали под эту музыку, блин, представляя себя. Типа у нас черные глаза, и в нас влюбился какой-то кавказец. Почему-то кавказцы нам казались всегда симпатичными красавцами. Джигиты. Ну, они действительно красавцы, конечно, ничего не скажешь. С черными бровями, с черными длинными ресницами, с черными волосами. Ну и давайте признаемся, что они горячие парни. Наши как-то все равно без эмоций. Они тебе сроду не скажут красивых слов, да. Ну, многие башкиры-татары такие. А вот кавказцы, они тебе такую лапшу на уши навешают, что ты замучаешься потом их отматывать, эту лапшу. Столько красивых слов наговорят, как мороженое. Растаешь уши свои, развесишь с лапшой вместе и такой и влюбляешься. Это же правда. Женщины любят ушами. И эти кавказцы это прекрасно все знают и пользуются этим. И наши бедные девчонки потом страдают. Знаете, у меня был роман с одним кавказцем. Да не было у меня романа, господи, я вру. Просто за мной ухаживал один кавказец. Он не красавец был, но говорил красиво, заливал в уши только так, блин. Столько красивых слов я в жизни ни от одного мужчины не слышала. Но был и не очень так себе мужичок. Я вообще с ним не завязала никаких отношений. Это вообще-то после развода было. Кстати, после развода у меня было много романов. Да вру я опять-таки. Не было у меня никаких романов. Никому я не нужна была нафиг. Никто за мной нафиг не ухаживал. Ходила я вечно бесхозная, одна, никому не нужная, блин. Рассказываю я вам тут. Не верьте вообще мне. Я такое вам могу напридумывать, рассказать, нямбаши. Я еще тот фантазер. Фантазер. Да, действительно, странно. Почему за мной никто не ухаживал-то? Кроме этого кавказца, блин. Какого-то не очень красивого. Че, неужели я такая уродка была, что за мной никто не ухаживал? Я не поняла. Вот сейчас я только задумалась, какого черта, почему за мной никто не ухаживал? Почему у меня не было каких-то бурных романов после развода? Какого черта? Один Альберт на меня посмотрел. О, господи, что за судьба у меня? Какая-то я ненужная никому баба была. Странно, да? Да нифига странного, все бежали от меня как от огня. Даже обидно, какого черта за мной никто не ухаживал? Почему так? Почему за всеми ухаживают, за мной нет? Чего во мне такого отпугивающего? Что за мной никто не хотел ухаживать? Какого черта? Полная фигня получилась, Дофтар. В прошлый раз было вкусно, я точно такие делала, но со своими дрожжевыми тестами, поэтому они были вкусные. А на этот раз оно оказалось бездрожжевое, поэтому я не знаю, что из этого выйдет. Бисмиллахиррахманиррахим.
Давай поставим тебя. Посмотрим, что из тебя выйдет, блин. Да, ну, конечно же, я хотела романа какого-нибудь такого зажигательного, бурного, такого страстного романа. Я хотела, конечно. Да нифига я не хотела, врушка я, пердушка, блин. Я сама просто не страстный человек, нифига. Поэтому, наверное, ко мне никто и не клеился. Я же вообще черствый человек. Ну, как имеется в виду. Я больше мужиков воспринимала почему-то как друзей. В первую очередь для меня важно было, чтобы мужик был как друг. Не знаю, почему так. Может, потому что я водолей? Опустела без тебя земля, как мне несколько часов прожить, как же падает листва в садах, и куда-то все спешат такси. А вы вообще знали, что эта песня не про любовь? Думала, что это песня одинокой женщины, которая страстно любит мужика, да, без него жить не может. И вот эту песню она поет, типа, опустела без тебя земля. Я думала, этот мужик умер, вообще сдох, да. И она от страданий запела вот эту вот песню. Я так думала. А эта песня вообще, между прочим, знаете про кого? Про космонавта Гагарина. Гагарин, ты улетел в космос, и без тебя земля там опустела. Ты там летаешь в космосе, нам тебя не хватает. Песня-то про это, оказывается, была. Что, не верите? Если не верите, вон, загуглите. Вот так вот. Я сама офигела, когда узнала. Прикиньте, я всю жизнь думала, что эта женщина потеряла своего любимого человека, от этого страдает, и поэтому поет эту песню. А это, оказывается, про космонавта. Обалдеть. Смотрите, какая фигня получилась. Но похоже, что очень вкусная фигнюшка. Такая румяненькая. Сыр, конечно, весь растекся. Жалко очень его. Но ладно. Что поделаешь? Ничего не поделаешь, Инди. Слойка, действительно, настоящая слойка. Надо намазать вот так вот сырочек сюда. Все-таки слоеное тесто безвкусно вообще. Абсолютно. Странное.